Я Борис Тадуров, украинский кардиохирург. За 29 лет стояния у стола прооперировал где-то около 8 тысяч больных. Было несколько таких достижений. Одно из них пересадка сердца, наверное, первое в Украине. Нам удалось с коллективом моих единомышленников и, и коллег создать совсем новую школу кардиохирургическую в Украине выровнялись в своем статусе с европейскими клиниками. Вот это, я считаю, самое большое достижение за эти почти уже 30 лет. Я абсолютно уверен, что пройдет совсем немного времени, и мы станем одной из богатейших и лучших стран Европы. Невозможно было усидеть перед телевизором, когда начались эти военные действия. У нас была своя скорая помощь. Мы с моими коллегами сели втроем, загрузили машину перевязочными материалами питанием и, и инструментами и поехали в Славянск. Мы просто забирали раненых и лечили их у себя. Наверное, полстраны было такими волонтерами, которые чем могли, тем помогали. Национальная идея это создать самим благополучную, здоровую, красивую страну. Украина это мы.